Жизнь Стаса может научить мужеству, умению преодолевать любые трудности. Такие поступки называют подвигом в мирное время. Это подвиг. Стас жизнь свою хоронил. Потому что Наталья это было его все. Имя Станислава Громова стало синонимом хорошего вкуса и элитарности. В музыке этого композитора критики отмечают особый драматизм. Говорят, чтобы стать настоящим творцом, нужно пройти тяжелый путь испытаний и потерь. Станислав действительно выстрадал свое право называться одним из самых искренних и глубоких музыкантов. Произошло в возрасте 5 лет. Помню только одно – удар. Удар в правый борт машины. А потом все. Уже общий наркоз, глаза открываются. Машина Громовых попала в автокатастрофу. Маленький Стас получил тяжелейшую травму. Его ноги были почти полностью раздроблены. В течение 3 лет он перенес несколько операций, и 1 класс ему пришлось закончить в больнице. Были колоссальные проблемы, потому что что-то было сделано неудачно и не совсем правильно, и не туда было поставлено. И поэтому последствия того, что произошло в 5 лет, оно, собственно говоря, сопровождает всю жизнь. Станислав с детства мечтал выступать на сцене. Однако, несмотря на его уникальные вокальные данные, педагоги утверждали, что ему никогда не пробиться на эстраду. Хромота для артиста означает профессиональную непригодность. Но убедить Стаса в том, что он никогда не выйдет на сцену, было невозможно. Годы промчались седыми нас делая, где чистота этих веток живых. Только зима да метель эта белая напоминают сегодня. У меня такой бархатный баритон, томный взгляд. В общем, все сделано для того, чтобы создать определенный имидж, такой немножко туманности, немножко загадочности. Все это вот от тембра, от общего внешнего вида. У нас вообще баритон всегда оценивался как такой голос, который играет на какие-то струны женской души. Станислав все-таки получает музыкальное образование, много репетирует, фанатично занимается вокалом, пишет музыку и тексты. И, наконец, становится солистом Государственного эстрадного оркестра Леонида Утесова. Министерство культуры присваивает Громову высшую квалификацию и дает право на сольные концерты. В те годы немногие исполнители добивались такого признания. Его не воспринимали как инвалида. Свои же коллеги, с которыми он работает. Не делали поправку на то, что надо быстренько бежать к автобусу, допустим, автобус не может ждать, или там поезд скоро, а у нас 15 минут на переезд. Ну, такая профессия. И никто не забивал лишних 10 минут на этот переход, потому что у нас Громов в коллективе. Если ты испытываешь какую-то боль, а ты родился мужчиной, ну, будь мужчиной, в конце концов. Когда ты заходишь в грим-уборную и закроешь, только ты знаешь, что с тобой там происходит. Да? Потому что это должны видеть только 2 глаза, твои собственные, и то посредством отражения. Ты взгляни, молю, на тоску мою, и улыбкою
ласкавым, успокой меня, беспокойного, счастлив меня, несчастливого. Я считаю, что артист не то что не должен вызывать жалость, а артист обязан вызывать любовь. Артисты должны любить. Любить и жалеть одновременно трудно. Грамотно он как-то научился передвигаться так странно по сцене. Ну, там всякие ухищрения, допустим, широкие штаны, плавная такая походка, и вдруг раз и скрадывалось все. Никто не догадывался, какими усилиями давался ему каждый концерт. Громов научился шить ортопедическую обувь, которая позволяла ему скрыть хромоту на сцене и в жизни. Однако после гастролей Станислав по несколько месяцев проводил в больницах, восстанавливая больную ногу. И когда физическая боль достигла своего апогея, стало понятно, что что-то нужно делать серьезное. И вообще мне предложили оформить инвалидность. Перед Громовым стал мучительный выбор – продолжать выступать на эстраде или пожертвовать карьерой ради здоровья. В тот период единственным человеком, который поддержал Станислава, была его мама. Она сказала, что музыка – это его призвание, и этому стоит посвятить жизнь. Мама – это огромный мир, о котором рассказывать можно бесконечно. У меня мама была очень музыкальным человеком. Мама знала очень много песен, и я, пожалуй, помню вот песни мамы, которые частенько их пела. «Ночь была с ливнями, и трава в росе». Это чисто женская песня. Ночь была с ливнями, и трава в росе. Про меня счастливая говорили все. И сама я верила, к сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Вообще я начал вслушиваться тогда уже в то, что она поет, потому что никакой фальши не было, ни эмоциональной, ни чувственной, ни музыкальной. Нет, все было очень точно. Ночь была, был рассвет, словно тень крыла. У меня другого нет, я тебя ждала. Так сложилась жизнь, что мама занималась одна нами, всеми, и тянула это, и, в общем-то, лучшие черты, вот эта стойкость, вот эта невероятная внутренняя сила, и при этом хрупкость, она, в общем, это были свойственны вот черты мамы. Валентине Яковлевне было 53 года, когда у нее обнаружили опухоль. Станислав тут же прервал гастроли и переехал в Куйбышев. В тот момент для него уже не стоял выбор – музыкальная карьера или здоровье самого родного для него человека. Когда близкий человек, находящийся рядом, начинает погибать, ты уже ни о чем не думаешь. Мы понимали, что нужно бороться за каждый день. Но при этом, как вела себя мама, это пример величайшего мужества. Мама терпела боль, она все это преодолевала молча. Более того, постоянно говорила о том, что она устала от мысли, что она нас измучила. 2 года длилась борьба за жизнь. Станислав не отходил от постели матери. Он приглашал лучших врачей, доставал дефицитные лекарства, научился делать инъекции и перевязки. Но помочь маме было уже невозможно. Она умерла на руках сына. Жизнь вообще – это тот путь, который человек должен пройти для того, чтобы пройти определенную духовную эволюцию. И без испытаний этой эволюции быть не может. У Стаса это очень серьезная задача, духовная. Трудностей было очень много. И потери брата,
Это тоже трагедия очень серьезная, потому что Стас был очень привязан. После смерти матери все заботы о брате Евгении Станислав взял на себя. На правах старшего он полностью обеспечивал семью, разделял с братом все душевные и бытовые его проблемы. Мама научила нас буквально всему. Я знаю, что такое, я умею гладить, я умею стирать. Я знаю, что такое стирать постельное белье. У меня такое было ощущение, что мама, предчувствуя определенного рода события, нас многому научила. Время шло, Женя взрослел. Постепенно каждый из братьев уходил в свою жизнь. В какой-то момент Станислав решил, что он должен сделать еще одну попытку и вернуться к творчеству. Специфика моей гастрольной жизни, я не оправдываю себя, я просто говорю, я уезжал, приезжал. Мне, наверное, больше нужно было с ним находиться. Потом он женился, и они уехали в другую страну. Женя погиб в результате террористического акта. Об этом писали все газеты той страны, куда он уехал. Знаете, я записывал видеоклип. Как это сейчас называется, записывали мои романсы. Я не могу передать свои состояния, вот что-то со мной происходило странное. Хотя съемка была, все происходило вроде бы как положено, но были какие-то странные ощущения. Я поздно ночью приехал домой, включил канал CNN. Я не знаю, почему я сидел буквально, не отдавая себе отчет, все время смотрел эти новости. Не вслушиваясь в текст, зная английский. Не вслушиваясь в текст. Показывали машину, значит, зону, где был совершен террористический акт, и море крови, буквально, Маш. Я не знал, что показывают его кровь. Мне на следующий день позвонили и сказали, что это он, что он погиб. Именно в тот период Станислав понял, что физические страдания ни в какое сравнение не идут со страданиями душевными. Боль от потери двух самых близких людей утихала только когда он писал музыку. Однако у него не было возможности представить свои новые песни слушателям. Из-за долгого отсутствия на сцене Громова перестали приглашать петь на концертах, его фамилия исчезла из афиш. Казалось, с карьерой эстрадного певца покончено раз и навсегда. Но, как часто бывает, показав человеку бездну отчаяния, судьба дарит ему еще один шанс. При тебе одно сердце чувствую, моя милая, моя душечка. Знакомство с моей супругой, мистика. Я случайно встретился в Москве. Хотя родилась она в Куйбышеве, с которым у меня связан значительный период времени и жизни, и учебы. И ходили мы по одной и той же улице, и потом выяснилась масса всяких совпадений, числовых и знаковых, хотя я никогда этим не занимался. И у нас даже моя мама и ее отец были похоронены на одном кладбище в одном году. С одного года родились в одном месяце и так далее. Мы встретились не случайно. Наталья была человеком очень требовательным, скажем так, особенно к мужчинам. Поклонников у Наташи было очень много, но так оценки были весьма скептические. И по Наташиному настроению я как-то так полагала, что замуж она выйдет очень нескоро, и если выйдет, то это будет принц. Отношения с Натальей складывались непросто. Целый год потребовался Станиславу, чтобы покорить эту женщину. Сам же он влюбился сразу и навсегда. У него было удивительно заботливое отношение. Старался постоянно ее чем-то порадовать. Какие-то безумные букеты цветов, игрушки, сладости. Вот. В доме постоянно были какие-то ароматы, это какие-то были экзотические духи. Наталья стала для него настоящей музой. Только для нее он поет со сцены и одной посвящает прекрасные лирические произведения. Именно эти мелодии, написанные сердцем, получили признание зрителей и привели Станислава Громова к долгожданной популярности. Натали, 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 словно сон. Натали, Натали, я в тебя вновь
влюблен. Мы познакомились во время круиза. Я со своей картиной просто показывал фильм свой. Вот. В основном я отдыхал, общался с замечательными людьми, в том числе и познакомился как раз вот со Стасом и с Наташей, с его супругой. Мало кто из видевших эту красивую пару мог предположить, что это их последнее путешествие. За несколько месяцев до круиза врачи поставили Наталье страшный диагноз. Такой же, как когда-то поставили его матери. Жуткая была сцена на улице, когда люди, не говоря друг другу ничего, расходятся по сторонам, и у одного другого льются слезы. Так это было. Дальше просто началась борьба, опять-таки, за каждый день, потому что Наташа была человеком невероятно любившим жизнь. Сказать, что страшно будет, нет, это ровным счетом ничего не сказать. Это кошмар, поэтому сложно об этом, обо всем говорить. В моей жизни это было 2 раза. Так было. Несмотря на все усилия, Станиславу в свое время не удалось спасти маму. И теперь он видел, как точно так же на его глазах погибает Наталья. Болезнь была уже в той стадии, когда не могла помочь ни одна операция. Врачи оставили Наташе всего несколько месяцев жизни. Несколько месяцев на больничной койке. И тогда Станислав с Наташей вместе принимают непростое решение – променять несколько месяцев страданий, пусть хотя бы на неделю, но счастья. Они отправляются в кругосветное путешествие. Он ее любил бесконечно, бесконечно. И вот это еще говорит о том, что он человек, у которого есть волевое начало. Вот он решил так сделать. Посвятить Наташе последние вот эти вот дни ее пребывания на этом свете и показать ей, чтобы она какое-то удовольствие хотя бы испытала, радость. Что, собственно, и произошло, потому что она и смеялась там, и очень хорошее общение было, гуляли везде. Для меня был панический страх, потому что где мы там достанем стерильные бинты, вату в круизе, да, вокруг Европы. Но в результате мы пошли и как-то выкручивались. У меня было такое ощущение, будто она искала место для своей следующей жизни. Он вместо всяких сиделок и врачей все это делал он. Всякие ванночки, там, ваточки, все припарки, мази. От этого можно с ума сойти только от одного раза. А это ежедневно по нескольку раз. Это только святые люди так поступают. Он в этом святой человек. Он старался сделать для нее все. Он постоянно старался быть рядом, чтобы Наташе было хорошо. Он бился до самого конца. Она все прекрасно про себя знала, видимо. И ни на секунду не было ни раздражительности, ни какой-то агрессии, я не знаю, неприязни какой-то, или там зависти какой-то, что вот люди живут, а я вот обречена в чем. Ее хоронили мои приятели и друзья. Кстати, люди, которые прошли горячие точки и массу всяких событий, такие мужики сильные, она была невероятно сильным человеком. Наталья попросила не приглашать на свои проводы близких людей, потому что болезнь изменила ее до неузнаваемости, а она хотела остаться в памяти всех красивой женщиной, полной сил и радости. Мы похоронили с Натальей каждый частичку себя. Вот эти вот взрослые, обветренные, побитые жизнью мужики. Горе, оно захлестнуло всех. И его горе захлестнуло всех. Стас был, конечно, черного цвета. Вот его весь этот фейерверк
Стаса, он вдруг угас. Он вдруг угас, и появилась такая вот тень. Абсолютно темная, черная тень. И больно было на все это смотреть. Может быть, эти испытания даны для того, чтобы создать определенную какую-то вот натуру, воспитать человека и довести его до такого состояния, что он создаст что-то великое. Я знаю, что все великие произведения, которые когда-либо создавались, они обычно создавались на каких-то экстремальных точках жизни человека, на экстремальных полюсах. Я 2-3 месяца просто разговаривать не мог. Первое, что я начал делать, я начал работать. Я начал писать. У меня такое было одержимое состояние, вот как будто, вот, знаете, какой-то бес вселился, да. И я писал музыку, я записывал все, и потом это вылилось в реквием. У меня было такое ощущение, будто она все это писала, я просто записывал. Стас нашел в себе силы идти дальше. И идти дальше, чтобы помнить Наташу, чтобы, ну, неправильно сказал, чтобы Наташа жила, чтобы она бы никогда не поняла, если бы Стас поломался. Мы с тобой расстались, не взглянув в глаза. В памяти остался миг касания губ. Наша пара в безумном танце до утра. Неземной восторг любви в сплетении рук. Так внезапно снова вспомнив о тебе, я за сказанное вслух себя кляну, но мелодии звучат, слова во мне, тебя люблю, я люблю. У меня масса всяких идей, проектов и замыслов, и у меня есть ощущение, что она в этом во всем участвует. Она во всем в этом участвует. Я не сижу, не культивирую в себе эти мысли. Это есть, это данность. Так есть на самом деле. I did it my way. Сердце Станислава до сих пор принадлежит Наташе. Каждый свой день и каждую ноту он посвящает жене. Щемящая, предельно исповедальная интонация его музыки нашла отклик не только в нашей стране. Выступления Станислава всегда тепло принимают за рубежом. Члены королевских семей, европейская знать считают за честь пригласить его на музыкальные вечера. Западные продюсеры издают диски Громова большими тиражами. Станислав же убежден, что своим успехом он обязан родным. Это они вложили в его талант всю свою жизненную силу и энергию и до сих пор помогают ему любить жизнь и творить дальше. I did it my way. И, может быть, по задумке Всевышнего, такой как человек, как Стас, должен был существовать. Он должен был привнести историю своей любви, историю своего отношения к жизни другим людям. Я думаю, что то, что он встал и пошел дальше, неся вот этот свой груз, так было задумано. Мне в этой жизни повезло и с мамой, и с Наташей, и с братом моим. Это настолько богатые, интересные, сильные люди. Они дали такой невероятный потенциал, что творить можно до бесконечности, и много задумок и идей. И хочется их реализовать. Вот почему хочется спешить все это сделать.
Здравствуйте, дорогие друзья. Мне приятно представить вам моего сегодняшнего гостя. Его зовут Стас Громов. Это человек, широко известный в узких кругах. Может быть, его больше знают на Западе, чем в нашей стране. Это человек, в душе которого живет мелодия. Справедливо жизнь, несправедливо, это уже не важно. Ты рожден для чего-то, и ты должен выполнить свою земную миссию. Я, например, могу честно сказать, что я люблю свою профессию, я всю жизнь этим занимаюсь, это великое счастье. Мне сегодня интересно жить, мне интересно продолжать жить и во имя них, и за них, и для них, и для себя, и для тех, надеюсь, кому я еще нужен.